У меня личный опыт по соевому пептиду хочу рассказать, девочки. В ноябре месяце заболела, как всем, вирус непонятно. Я болею, кашляю, 3 недели я кашляю, кашель не проходит, пол аптеки у меня дома, ничего не помогает. Потом один из наших партнеров говорит: ты же покупала соевый пептид, а я его покупала, я его хотела внукам отправить. Попробуй, вы не поверите. Вот реально это чудо из чудес. Вот берешь одно саше, утром, это сейчас я его выпила, проходит час, два, три, полдня. Я чувствую, мне чего-то не хватает, что-то не так. Оказывается, я не кашляю, у меня был кашель изнуряющий, день и ночь кашель. Я чувствую, что как будто чего-то не хватает, это я просто не кашляю, перестала кашлять. Пептид я вам всем рекомендую. Это стопроцентный строительный материал для нашего организма и потрясающие результаты.